самые интересные и уникальные платья нужно искать в маленьких неприметных магазинчиках, как этот. Прообразом наряда для фламенко стала цыганская одежда. Фламенко можно танцевать в платье, а можно в юбке. Существуют разные варианты. Вот это, например, юбка для очень женственного танца с кастаньетами. Это нарядное платье для праздников и гуляний. А это красное платье с милыми оборками для очень быстрого танца. Кроме фасона платья, еще многое значит цвет. Черный цвет во фламенко означает, что танец будет медленным, грустным. Чем ярче цвет платья во фламенко, тем более страстнее будет танец. Если хотите танцевать весело, покупайте желтый, красный, синий, голубой. Уен колор, колор, ой, вау. Грустить не хочется, поэтому беру синее. Все, беру. И девчонку тоже с собой забирай. Иди ко мне сюда, малышка. Окей. Окей. Угу. Thank you.